Привет, друзья! Добро пожаловать на практический урок по падежам. Напоминаю, вы можете включить русские или английские субтитры. Это видео – это тренажер. Смотрите, это тренажер. Я тренирую мышцы. А это видео тренирует ваш практический навык использовать падежи в речи. Сегодня мы тренируем дательный падеж. Dative case. Номер 3. Это не теоретический урок, это практический урок. Вы смотрите на экран и подумайте, как сказать это по-русски. То есть вы читаете английское предложение, думаете, как сказать по-русски и говорите. Читаете, думаете, говорите. Обязательно говорите и повторяйте за мной. И сейчас вы можете сделать скриншот или фото таблицы. Она будет помогать вам говорить по-русски сегодня. Итак, готовы? Поехали! Кстати, вам надо учить глаголы, которые используются с дательным падежом. И сегодня мы будем смотреть, какие это глаголы, и будем делать предложения вместе. Итак, первый глагол – это to give. Как сказать? Давать или дать. Давать – это NSV, imperfective form. Дать – perfective, SV. Смотрите, здесь у нас есть объект, object и recipient. Это тот, кто получает объект. Итак, как сказать по-русски book? Книга. Книга. А как сказать young man? Молодой человек. Молодой человек. Это он. Отлично. Сейчас давайте вместе говорить по-русски. Итак, смотрите. Как сказать he gave a book? Здесь сейчас нам нужен объект. Объект. Объект – это accusative case, винительный падеж, номер 4. Итак, he gave a book. Он дал книгу. Книгу. Это accusative. Теперь делаем длиннее это предложение и говорим he gave a book to the man. Да, это у нас recipient, получатель. И это будет dative case. Он дал книгу человеку. Он дал книгу человеку. Человеку – это dative case здесь. Делаем это предложение еще длиннее. He gave a book to the young man. Young – это прилагательное по-русски. Помните? Именительный падеж – это молодой человек. Итак, скажите. Он дал книгу молодому человеку.
Давайте посмотрим больше примеров. Следующий глагол тоже to give, но a present. Да, у нас есть другой глагол, который значит дать подарок. Подарок, да? И это не дать, это другой глагол. Это дарить, подарить. Дарить, подарить. Здесь объект это flowers. Как сказать по-русски? Цветы. Цветы. Это они, да, plural. И recipient здесь, то есть получатель, это ex-girlfriend. По-русски бывшая девушка. Бывшая девушка. Хорошо, давайте делать предложения. Итак, he doesn't want to give flowers, да, то есть именно подарок, делать подарок. Он не хочет дарить цветы. Это аккузатив, это объект. Цветы – объект. Дальше. He doesn't want to present flowers to a girl. To give flowers to a girl, да? Girl здесь это dative case. Она получатель. Итак, это он не хочет дарить цветы девушке. Девушке. Это dative case. Теперь еще длиннее. Не просто девушки, а бывшая девушка. Да, и нам сейчас нужен dative case. Итак, he doesn't want to give flowers to the ex-girlfriend. Он не хочет дарить цветы бывшей девушке. Он не хочет дарить цветы бывшей девушке. Отлично. Дальше. Глагол to say. Это сказать. Сказать. Еще есть говорить. Это НСВ. Сказать СВ. Как по-русски rules. Правила. Правила. И получатель new employee. Новый сотрудник. Новый сотрудник. Поехали делать упражнение. She didn't say the rules. Она не сказала правила. Она не сказала правила. Правило здесь аккузатив. 4. Теперь she didn't say the rules to the employee. Получатель, да, сотрудник. Dative case. Она не сказала правила сотруднику. Dative. Теперь добавляем слово новый, новый сотрудник. Скажите полное предложение. Она не сказала правила новому сотруднику. Отлично, поехали дальше. Как сказать по-русски to send greetings? Передавать привет. Глагол передавать. Когда мы говорим о слове привет. Еще to send это отправлять. Но здесь у нас привет, поэтому слово передавать. Только это слово. Здесь объект это greetings, да, то есть привет. Да, объект это аккузатив, винительный падеж. И получатель, recipient, beloved wife. Как по-русски?
Любимая жена. Любимая жена. Супер, отлично. Итак, как сказать send greetings? Нам нужен императив. Передавай привет. Передавай привет. Теперь send greetings to a wife. Dative. Передавай привет жене. Передавай привет жене. Угу. Дальше добавляем любимая жена. Не просто жена, а любимая жена. Скажите полное предложение. Передавай привет любимой жене. Передавай привет любимой жене. Отлично. Как сказать по-русски to show? Показывать, показать. НСВ. Показывать, СВ. Показать. Объект presentation. По-русски. Презентация. Презентация. И получатель little children. Маленькие дети. Это они. Так, пойдемте. Смотрите, a teacher shows a presentation. Учитель показывает презентацию. Номинатив презентации я, аккузатив презентацию. Угу. Дальше. Презентацию to the children. Третий. Учитель показывает презентацию детям. Детям. Dative case. Теперь говорим, что это маленькие дети. Угу. Скажите полное предложение. Учитель показывает презентацию маленьким детям. Да? А как я? Я сейчас показываю презентацию моим студентам. Учитель показывает презентацию маленьким детям. Отлично, хорошо. Дальше. Как сказать to tell? Рассказывать, рассказать. Угу. Объект fairy tale. По-русски. Сказка. Сказка. И получатель youngest daughter. По-русски. Младшая дочка. Младшая дочка. Не маленькая дочка, а младшая. Да? Супер. Теперь предложение. Смотрите. Mom's telling a fairy tale. Мама рассказывает сказку. Аккузатив. Сказку. Сказка. Номинатив. Сказку. Дальше. Mom's telling a fairy tale to the daughter. Мама рассказывает сказку дочке. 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 Теперь говорим, что это младшая дочка. Скажите полное предложение. Мама рассказывает сказку младшей дочке. Молодцы! Хорошо.
Следующее слово это to write. Как сказать? Писать, написать. Объект message. Сообщение, сообщение. Это оно, оно. И получатель new director. Новый директор. Новый директор. Это он. Делаем предложение. Итак, смотрите. I will write a message. Message – аккузатив. Я напишу сообщение. Я напишу сообщение. Дальше. Получатель to the director. Говорите. Я напишу сообщение директору. Я напишу сообщение директору. И теперь говорим, что это новый директор. Дательный падеж. Говорите. Я напишу сообщение новому директору. Я напишу сообщение новому директору. Отлично. А теперь давайте посмотрим на слово to call. И это звонить, позвонить. Звонить, позвонить. Смотрите, у этого глагола нет объекта. У него нет, невозможно. То есть глаголы, у которых нет аккузатива. Не может быть. Но есть получатель, дательный падеж. То есть они всегда используются с дательным падежом. И глагол «звонить» – один из этих глаголов. Итак, как сказать good friend? Это получатель у нас. Хороший друг. Хороший друг. Супер. Давайте скажем предложение. I'm calling a friend. Friend – это дательный здесь. Я звоню другу. Я звоню другу. Супер. Как сказать I'm calling a good friend? Я звоню хорошему другу. Я звоню хорошему другу. Молодцы! Смотрите, еще один такой глагол, у которого нет объекта. Это to help. По-русски помогать, помочь. Помогать, помочь. У него нет объекта, не может быть. Но он используется с дательным падежом. Dative case. Здесь получатель old parents. По-русски старые родители. Старые родители. Plural. Супер. Давайте дальше. Смотрите, как сказать we help parents? Мы помогаем родителям. Дательный падеж. We help old parents. Мы помогаем старым родителям. Еще один глагол. Смотрите, to ask a question. Здесь, смотрите, это не спрашивать. Спрашивать – это to ask a question, но здесь я хочу дать вам другой глагол. И это задавать вопрос. То есть глагол задавать и объект вопрос. Задавать вопрос.
To ask a question. Задавать вопрос. И здесь получатель smart teacher. Это умный учитель. Умный учитель. Это тоже он. И теперь смотрите. Как сказать Students ask a question to a teacher? Студенты задают вопрос учителю. Студенты задают вопрос учителю. Учителю – dative case. Теперь скажем, что это умный учитель. Угу. Студенты задают вопрос умному учителю. Супер, молодцы, очень хорошо. И последний глагол сегодня самый странный, он необычный, потому что здесь другая структура. Я думаю, что вы уже слышали, что глагол to like, нравится, понравится, используется с дательным падежом. Смотрите, I like – это мне нравится, мне нравится. Мне – это дательный падеж. И, например, мне нравится моя работа. I like my job. Мне, dative case, моя работа, номинатив, именительный падеж. Да, это немного другая структура, другой синтаксис. Давайте попробуем сказать предложение с этим словом. Смотрите. Еще раз, как сказать to like? Нравится, понравится. Угу. Как сказать job? Работа, работа. I like my job – это мне нравится моя работа. Видите, здесь это номинатив, именительный падеж. Один. И здесь есть люди. Кому нравится? Younger sister по-русски. Младшая сестра. Младшая сестра. И elder brother. Старший брат. Угу. Видите, младшая сестра – это она, старший брат – это он. Итак, как сказать A sister doesn't like the job? Осторожно, здесь sister – это dative case. The job – номинатив. Итак, сестре не нравится работа. Сестре не нравится работа. Теперь скажем, что это младшая сестра. Младшей сестре не нравится работа. Молодцы, очень хорошо. Теперь говорим о брате. Да? But a brother does like the job. Снова brother – это dative. Но брату или брату, и так можно, нравится работа. А брату нравится работа. Брату – dative case. И теперь скажем, что это старший брат. But the older brother does like the job. А старшему брату нравится работа. Отлично, друзья! Вы большие молодцы! Мы сделали очень большую работу. Надеюсь, что вам понравилось. В следующий раз мы попрактикуем дательный падеж, но местоимения. Например, помоги мне. Скажи мне, дай
ему и так далее, да? Потому что, когда вы учите падежи, вы учите существительные, прилагательные и местоимения. И в следующем видео мы попрактикуем, потренируем местоимения дательного падежа. Если вам понравилось это видео, обязательно ставьте лайк, пишите комментарии. Так я буду знать, что вам нравится это видео, и буду делать еще. Ну все, друзья, большое спасибо и пока-пока! Russian, with teacher Irina. Russian, from zero to hero.